Вот эта вода помогает очень от женских болезней. Подтирайтесь и не с грудь больные места, будете нерезанные. Везите другим, которые не могут приехать сюда по каким-то причинам. Раздавайте эту воду. Большой объем возьмут, пусть ключевой воды, сверху чайную ложечку во имя Отца и Сына, Святого Духа, вся будет святая. Оканчивается снова то же самое. Освящайте, освящайте, она не будет никогда не кончиться. Пищу лейте по капель, ванну лейте, натощак петь, кропите в дом. На ней крест лежит на этой воде. Трепещет бы, трясется, не терпя, взирать и на силу Его, написано, крест на знамени. Пользуйтесь им, святынь.